Модификация простенькая на деревянное меню в игре. Итак, вот как оно выглядит. Ну, практически, я не знаю, как не особо ничего не изменилось или изменилось, решайте сами. Выглядит более как-то более по средневековому, что ли. В общем, любители могут себе поставить. Ставится она очень легко и просто в описании и в комментах. Ну, в описании, наверное, только пока что я добавлю, как именно ее устанавливать. Если знаете еще какие-то интересные модификации, скидывайте их в комменты. Все, спасибо.